Клуб рельса приветствует вас на очередной своей дискуссионной площадке рельса. Это потому что мы предлагаем, так сказать, звонить в рельсу, звонить и писать сообщения в наш клуб, тем самым принимая активное участие в обсуждении железнодорожных тем. Тема сегодняшнего эфира это литейные технологии и устранение дефектов вагонного литья. Меня зовут Дмитрий Шелест, я выпускающий редактор журнала Вагонный парк, мой собеседник. Это Ерохин Александр Сергеевич, технический директор производственной группы Вагантранс Инжиниринг. Добрый день, Александр. Добрый день. И Рылин Юрий Анатольевич, старший советник Европейского банка реконструкции и развития по развитию литейных технологий. Добрый день, Юрий Анатольевич. Добрый день, коллеги. В 2015 году зафиксировано много случаев излома литых деталей ставших причиной аварий и из них большее количество это изломы боковой рамы в первом квартале 2016 года уже произошло четыре аналогичных случая конечно изломы это не единственный вид угроз способный привести к авариям на железной дороге их причинами могут стать к примеру столкновение поездов сходы вагонов при маневровой работе проезды составов на запрещающие сигналы по вине маши... <как> машинистов отсутствие ограждения опасных мест врезы стрелок и так далее на борьбу с этими рисками и были сосредоточены основные усилия Укрзалезницы а также РЖД предыдущие годы по данным РЖД и Укрзалезницы благодаря принятым мерам удалось снизить эти изломы в несколько раз. И одной из самых сложных оказалась задача снижения количества дефектов литья. Об этом мы сегодня и поговорим. Александр, вам слово. Ну, я хотел бы сказать, что в нашем грузовом подвижном составе используется довольно-таки очень много деталей, именно э, литых деталей, да, это э, мы знаем, что надресорная балка, боковая рама, корпус буксы, вот, корпус автосцепки, диах, тяговый хомут, корпус поглощающего аппарата, фрикционный клин, детали триангеля тормозной рычажной передачи, именно башмак неповоротный, закладка на конечник левый правый, ну, и другие детали. Вот, и используется э, материал, ну, таль или чугун. Например, вот клин фрикционный, он изготавливается из э, э, чугуна марки СЧ35 сейчас. Вот э, в тележках, э, которые имеют нагрузку на ось 25 тонн сил, вот э, тележка Барбар, например, там используется э, уже совершенно другой вид конструкции клина из уже высокопрочного чугуна ОЧ-120. Вот. И именно изломы литых деталей, вот, они могут быть как при некачественном ремонте, вот, так и при дефектах именно литья, литейных дефектах. И я хотел бы вот Задать Юрию Анатольевичу вопрос: вот, какие имеются новые технологии литья, применяются, какие новые технологии литья, и с какими вот проблемами сталкиваются при изготовлении вот вагонного литья Вопрос понятен. Значит, последние годы самыми так сказать, модными продвигаемые методы стали литье по газифицированным моделям ЛГМ и вакуумпленочная формулка. То есть и там, и там принимается участие в формообразовании вакуум. Вот. Получаются очень красивые снаружи детали и основные дефекты, которые мы не видим, только можно увидеть их в УЗК, рентгеном, либо при изломе вживую мы увидим, значит, это газовые раковины. Газовый рак – это присущий системный брак. Это не брак там, по вине, скажем, там, нерадивого формовщика, плохой шифтовки квалки и всего прочего, которое не связано с формообразованием. Значит, дело в том, что везде присутствует вакуум. То есть в эпоке давление ниже атмосферного. Значит, если атмосферная у нас считается одна атмосфера, то давление в эпоке бывает 0,7, 0,6, 0,5, 0,4 кто во что гораздо. А происходит вот что в, этом, в это время. Значит, классические металлурги знают три вида раскисления металла: это диффузионное, это объемное и хорошо забытое же вакуумное раскисление. То есть, когда у нас мы льем металл, в котором содержится углерод, или газмодели, где форма образования идет из полистирола, где очень много углерода, происходит раскисление металла. То есть, есть такое понятие сродство элементов кислорода. Значит, как только происходит контакт при пониженном давлении с углеродом, то есть кислород начинает отрываться от всех окислов. феруму кальцию, магнию. То есть, все, что с буквой О. Значит, и у нас образуются продукты, газообразные продукты раскисления. Это СО. Этот СО значит, вытаскивается в виде газовых раковин в вакуумированную опоку и дальше удаляется значит, в атмосферу. Что происходит в этот момент? Значит, возьмем э, литье по модель. Значит, все знают, ну, кто хочет это знать, что есть э, число вагадра, которое э, дает 22,4 литра 1 грамм молекул. Так вот, значит, при сгорании пенополистирола 10 грамм пенополистирола при давлении 0,7 атмосферы и температуре температуры 1833 гелиона, то есть 1600 градусов у нас выделяется 21 литр газа из строительного полистирола и 35 литров из литейного полистирола. То есть представьте себе кубик 10 на 10 полистирольный, в котором содержится 35 грамм газа, который выходит в металл который интенсивно кристаллизуется при температуре, которая э, при вакууме, который растаскивает температуру, тоже быстрее охлаждается металл. И у нас получается, я, может быть, сильно научно говорю, но летищики меня поймут. Есть температура солидус, температура ликвидус. Так вот, значит, солидус это уже невозможность удалить оттуда газы. И вот оно у нас при вакуумированной эпохе наступает не при температуре там допустим для стали 20 это 1490 градусов, вот. а допустим при вакууме вот скажем чайник в горах при пониженном давлении закипает быстрее. Так и здесь точки твердос и смещаются. Это тема отдельного исследования, который мои ученики наверное какое-то время будут этим заниматься. Значит у нас получается, что металл застывает и в нем Остаются эти газы. Ну, да. вот. То есть у нас идет процесс раскисления. И еще значит, идет реакция, идет хорошо на межфазных поверхностях. То есть в массе металла это идет тяжело, а на границе раздела жидкий металл песчаная форма. На шероховатостях этой песчаной формы возникают пузырьки. И потом значит, образуется так называемая жидкая фаза, хотя она. Не признают такие люди, что это жидкая фаза. Это просто коагулируют, срастаются пузырьки газа и значит застывший металл. То есть, вот поэтому у нас основной брак по газмоделям это газовые раторы. Если возьмем вакуум пленочную формовку, которая на многих вагонзаводах в последнее время применяется, там причина та же, только углеродные формы пенополистирола. А в форме связующего есть такой один из процессов формирования стержней. И там применяется полиуретан. То есть, грубо говоря, здесь полистирол, там полиуретан. И все это газует, и все это остается в металле. Вот специалисты, с которыми я работаю, мои ученики, мои сотрудники, знают, как с этим бороться, и в случае необходимости можно это все дело применять на практике. Вот что бы я хотел сказать по поводу газовых ракурсов. Теперь, значит, по поводу тех аварийных ситуаций, о которых Александр говорил. Значит, тележка, которую мы называем 18100, 100 вот, значит, она наверное уже десятки лет эксплуатируется, я, наверное, точно. И конструкторы этой тележки имели тогда только одну технологию практически. Или делал песчаный глинистый смесь. Ну, происходит... в вы имеете в виду в землю, да, или? Да, в землю. Что mm. это, что это нам дает? Влажность смеси должна быть 4%. процента. То есть при заливке в эту влажную землю происходит парообразование и отливка с опокой. Значит, окружают паровой рубашки. Идет остывание медленнее, чем по модным этим технологиям. И в этот момент, значит, в этом радиусе Р55, значит тот термоузел, который возникает, он потихоньку-потихоньку начинает остывать. То есть нет резкого охлаждения. Это первое. И второе, все эти технологии вакуум пленка и газмодели, они не подразумевают отделку формы. Вернее, как отделка формы это то, что происходит после того, как она вышла из, из, из модельного ящика или модельного комплекта, скажем так. То есть берет человек и начинает ее, грубо говоря, доводить до ума. Там отрежет, там приклеит вот и ставит стержни. Так вот в вакуум-пленочной формулки стержни ставить проблематично. Вот. И по газмоделям тоже идет усиленное охлаждение. То есть все сделано для того, чтобы получить быстро отливку, красивую, но к оживлению качественную. Поэтому те заводы, которые не ушли на газ-модели вокруг пленку, занимаются литьем в землю, в том числе из новых заводов в Узбекистане такой завод существует, то есть там этого брака не существует вообще, как такового. Ну вот если я коротко успел вам рассказать то, что хотел, то есть вот вагонное литье, если взять не только вагонное, но и литье вообще, то запорная арматура и насосы, не делают из газмоделей вообще. И вакуум пленка, которая я на одном из заводов принимал участие в устранении брака, так мы его и не устранили, потому что брак-то оказался системным. Поэтому чем лучше контроль, имеется в виду УЗК, рентген, то тем больше брака на этих заводах. То есть там просто это брак системы. Если я попытался объяснить то, что и вы услышали. больше мне пока сказать нечего. Давайте еще вопрос. Ну, в принципе, вы объяснили. Вот. Я еще хотел бы задать вопрос. такого. вы вот по Р-55 вот по радиусу сказали вот в боковой раме тележки, да, вот какие проблемы, почему. Вот. Напряженная, вот это называется слово, напряженная усадка. То да, есть да. напряжение возникает в процессе кристаллизации. То есть получается, что при переходе на новые технологии по вакуумно-пленочной формовке, либо по литью по газ моделям, при переходе вот с Хтс, да, мы поимели вот ряд каких-то вот этих, вот таких проблем. Правильно я понимаю? Да, да? и это системные проблемы в том-то все и дело. То есть каждая отливка проектируется под конкретную технологию. Эти технологии сделаны, как бы сказать, утрируя под, под кладбищенские оградки и памятники. Очень красивая, но абсолютно не То есть это не для технического литья. Я понял. И еще у меня вопрос. Вот, Применяется, допустим, также в вагоностроении. Вот, клин фрикционный с 35 был. Вот, сейчас вот некоторые тележки, я об этом говорил, что из, применяют клин из высокопрочного чугуна, уже марки ВЧ-120. Вот, какие там могут быть проблемы вот, именно с изготовление вот, отливок из ВЧ120. Вы знаете, все, что я говорил, касается стального литья. Угу. В чугуне углерод значительно больше. Это фактически другой металл. У него удельный вес другой. Поэтому там эти дефекты в меньшей степени возникают. Mm. Что, кас... что касается ВЧ120, э там проблема изготовления просто там применяется изотермическая закалка то есть не закалка на воду а в расплаве солей в течение какого-то времени перемещается на подвесе эта отливка и температура если не ошибаюсь 350 градусов расплава солей и так она значит охлаждается не на воду не на масло, а на расплавленную соль поэтому эта технология доступна только Богатым предприятием, потому что это оснащение, там эти газы нужно утилизировать, нейтрализовать, скажем так. Вот. А я теперь уже, значит, я принимал участие, как вы знаете, и Лили, и клин фрикционный и стальной, а потом перешли на чугун, и в принципе там этих дефектов нет. И, вероятно, это обосновано уйти было на чугун, потому что там не существует таких проблем. Там не сказывается. То есть чугунные отливки не страдают газовыми раковинами. Понятно. Хорошо, спасибо. Спасибо вам за ответы. Вот. У меня, в принципе, тоже все. Дмитрий. Благодарю за интересную и содержательную беседу. Надеюсь, что в процессе реформирования железных дорог наших стран... Уже в ближайшие годы найдутся необходимые средства для воплощения в жизнь таких проектов, что однозначно позволит и Укрзалезнице, и российским железным дорогам выйти на новый уровень работы и даст толчок в развитии экономики страны. Ведь, как известно, железная дорога – это локомотив экономики страны. В студии дискуссионного клуба «Рельса». Смотрите нас на сайте «Рельса XYZ». Подписывайтесь на наш канал в YouTube. И добавляйте ролики на свои страницы в социальных сетях. Все. До свидания и удачи.